В коттеджном поселке Домодедово-Таун реализована идея энергоэффективного строительства домов из теплой керамики с оформлением фасада клинкерным кирпичом. С учетом водопоглощения кирпича для кирпичной кладки и одновременной отделки швов используется цветной кладочный раствор ФАУК-01 производства компании QuickMix. Для приготовления раствора содержимое мешка 30 кг высыпают в чистую емкость и смешивают с количеством воды, равным 3,5–3,7 литра. После чего перемешивают электромеханическим миксером в течение 3-5 минут до достижения пластичной консистенции без комков. Необходимо выдержать время дозревания смеси до 5 минут, затем еще раз повторно перемешать 1-2 минуты. Полученный раствор следует использовать в течение 2 часов. Перед началом выполнения лицевой кладки необходимо предварительно подготовить основание. Кирпич укладывается традиционным способом, толщина горизонтального шва при этом должна быть примерно 12 мм. Все вертикальные и горизонтальные швы кладки следует полностью заполнять раствором. Во избежание изменения оттенка не стоит добавлять воду в уже замешанный раствор. Система цветных кладочных растворов FOR – это облицовка без риска высолообразования, разработанная компанией QuickMix с учетом различных водопоглощающих характеристик лицевого кирпича. Цветные пигменты, входящие в состав раствора, устойчивы к погодным условиям и не меняют оттенка с течением времени. 16 цветов кладочного раствора системы FOR способны удовлетворить запросы самого смелого дизайнерского решения. Во время возведения кладки каменщик периодически при помощи так называемого теста большого пальца контролирует схватывание материала для того, чтобы сделать своевременную расшивку шва, используя при этом расшивку для швов или резиновый шланг. Смесь ФАУК-01 производится в соответствии с европейскими стандартами качества, а также соответствует российской нормативной документации на сухие строительные смеси. Для создания долговечного и красивого фасада вашего дома используйте систему цветных кладочных растворов FOR. QuickMix. Строительные материалы с умом.